Всем привет, ребят! Опять снимаю ролик, как обещал, по поводу Fiat Scudo. Ремонта машины. Появился сейчас какой-то стук непонятный. Сейчас будем разбираться, искать его, что к чему, почему. Ну и будем смотреть, что потом дальше будем комментировать. Сейчас я камеру разверну. Так, погнали, ребят. Получается, внизу я пока ничего не нашел, но я в принципе сильно не искал, потому что у меня есть подозрение, что стучат колодки. Сейчас будем поднимать, смотреть. Ребят, при осмотре, получается, такого явных стуков не нашел. Нашел немножко люфт на колодках, на тормозных, на задних. Немножко их подтянул, будем посмотреть. Попробуемся проехать, послушаем. Потому что, стук действительно нездоровый, но такого там, чтобы сайлентблоки были разбиты или еще что-то, я такого не нашел. Я ролик под машиной сильно не снимал, потому что он там неудобно и обзор не очень. Попробовал, подергал все. В принципе, вроде все на месте. Стука нигде не должно быть. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь. Ставьте, кому не нравится, ставьте дизлайки. Пальчик вверх, пальчик вниз. Ну а мы будем снимать дальше. Так, ребят, это дополнение к ролику. Сейчас проехался на машине после подтяжки колодок. Стук пропал. Ручник стал работать лучше. Он у меня вообще работал. Он у меня работал где-то щелчков на 6. Сейчас срабатывает щелчка на 4. На 3.
И при всем при этом, как бы, машина идет хорошо, поэтому, как бы, эту проблемку мы устранили. Все получилось, слава богу. Так что подписывайтесь, будем снимать еще ролики, будем снимать еще видео. Всем пока.